Так, приветствую всех на своем канале. Сегодня выставился. У нас немного пошел вчера. Сегодня выставился. И здесь у нас что есть? Вот, чуть-чуть чего есть. Так, два уже сетки. Один там сидит. И два вон там кормятся. Здесь у меня изманных щегол, чижик и риполов. Сегодня выезжал за город. Думал, там поставлю сети. Такое, думал, хорошенькое одно видео сниму. Но не получилось. Не получилось. Почему? Потому что абсолютно птицы не было. Все было снегом. Замело, точнее, все. Там птицы, в принципе, питаться вообще абсолютно нечем было. Я так посидел в одном месте, потом поехал в другой край, в противоположную сторону. Ни там, ни тут, нигде не было птицы. И решил оставиться вот здесь, возле дома. Ну, сейчас посмотрим. Сейчас тех тоже подгоним, аккуратно загоним. И посмотрим, что за птица. Так, 3 щегла туда крутится, сюда крутится. Ну и маны тоже вроде бы неплохо таких манит. Немного даже подпевает. Сегодня его первый раз вывел. Сейчас посмотрим. Тех тоже загоним. Вроде есть там такая интересная птица, но там уже на месте видно будет. Ну так, не будем сейчас долго возиться. Тех ждать этих. Так, что у нас здесь? У нас здесь вот такой самчишка. Сфокусируйся-ка на нем. Короче, не фокусируется. Здесь у нас самочка. И также относительно у нас здесь самчишка. Ну, сейчас достанем их. Этих и этих. Так, вот такой вот самчишка у нас. Молодой. Сзади вот так отдает. Ну, пускай летит птица. Так, это здесь у нас еще щеглы должны были быть. Да. Так, здесь у меня такая самочка. Интересные, красивые такие узорчики, вот видите. Ну, видно, птица уже довольно старая птица. Может, я ошибаюсь. Ну, не хочешь фокусироваться абсолютно вообще. Вот такая вот самочка. Тоже летит. И вот здесь вот такой у нас самчишка. Ну, такой, да? Среднячок. Ничего такого необычного нету. Ну, неплохой. Но такую птицу оставлять я не буду в любом случае. Такая птица будет отпускаться. Здесь еще один сейчас. Вот они подлетели. Сейчас покажу я вам. Буквально в 3 метрах от меня. Ну, не 3, чуть больше. Вот такая вот птица. Птица местная, неприлетная. Поэтому я такую птицу не держу.
Спокойно подходи, чтобы не испугать там птицу помыть. Папа, так они меня и заметят? Они заметили уже давно нас. Они заметят, потому что я на белом снегу, я какой-то зеленый и синий. Тогда не надо где-то поезжать, мне здесь холодно и грязно. Давай иди домой. Нет, я должен делать на берегах, я должен отдыхать. Да? Да. Папа, молод. Папа, смотри, я заем. Да? Да, испугал? Пугал Чижика. Пугал папочка. Чижика или щегла? М? Чижика испугал или щегла испугал? Он был вроде похож на Чижика или на Епила. Здесь у нас еще один самчишка попался. Вот такой вот. Где он там, оно? Покажись. Молодой. Будем отпускать. Пускай летит. Давай. Все, и на дерево. И вон туда на дерево. Так. У нас здесь щегол отлетел, правда, и зяблик. Зяблик попался вот такой. Самчишка, сейчас мы его достанем. В перчатках руки. Все его доставать не надо. Просто стряхнуть отсюда. Давайте сейчас я его стряхну. Короче, вот такой зяблик у нас здесь. Зябликов я не люблю. И птица такая ненужная, поэтому будем отпускать. Так, у нас прилетала небольшая стая чижей. И у нас попался вот здесь вот такой самчишка. Сейчас мы его достанем. Попался вот такой самчишка. Ну так, глядя на шапочку на голове, не скажешь, что птица взрослая. Ну-ка, покажись. Вот такой вот. Ну, у меня есть чижи. 2 штуки есть, поэтому их держать смысла нет. У меня чижик хороший, оба манят хорошо, один поет шикарно. Поэтому птица проверенная. Не будем держать, долго мучать, пускай летит. Вот проблема в том, что они не улетают постоянно. Вот их отпускаешь, все, они вот здесь, их приходится выгонять. Здесь, давай. Вот так они и будут крутиться, вертеться где-нибудь рядышком. Ну все, продолжим. Так, и вот сегодняшние долгожданные щеглы. Так, что у нас здесь? В нижнем кармане у нас самочка. Серенькая самочка. Сейчас мы ее достанем. Самочку отпустили. Вот такую щеглишка. Кто такие из них звуки издают?
Вот такая вот чебеличка. Его тоже отпустим. А эти звуки у нас издает, кажется, вот этот самчишка. Не фокусируется камера, что-то плохо настраивается вообще. Вот он у нас издает такие звуки. Сейчас достанем, здесь еще самочка у нас одна. В этом кармашке ушла она. Так, и вот здесь у нас тоже еще один. Такой, тоже самочка. Тоже самочка. Так, сейчас достанем этого. Так, эти звуки у нас издавал вот этот самчишка. Ну, сейчас фокусируем-ка. Вот он. Такое ощущение, как тут снегиря он. А ну-ка, покажи сюда. Вот такой вот самчишка. Ну что, он тоже пускай летит. Здесь такое пятнышко интересное у него. Отдельно прям. Че лети? Чего у нас на дереве сидят еще? Что у нас здесь сегодня есть? Стоп. Так, здесь щегол. Это самчишка вроде неплох. Внизу самочка, как всегда. Нижний карман. Здесь также. Так, здесь самчишка. Здесь самчишка, самочка. И здесь тоже щеголок. Ну, сейчас достанем. Посмотрим. Вот такой самчишка у нас. Ничего особенного. Шестерик. Пускай летит. Здесь тоже у нас вот такой самчишка. Ну, опять-таки, моя птица намного лучше, поэтому пускай летят. Так, вот это у нас тоже неплохо. Тоже пускай летит. Еще одна вот такая очередная самочка. Ну, пускай. Вот этого достанем, то еще посмотрим. Ну, ничего интересного такого нету. Вот такая вот самочка. Сейчас сфокусирую. Какая интересная. Ну, красивая. Понравилась мне очень. Ну, покрыть свою мордашку. Алейкум ассалам. Хорошая такая самочка. Не крупная, но интересная. Чужих сегодня есть, но спускается очень мало. В основном пролетка все пролетает. Самочка хорошая, большая, крупная. Я до этого уже выпускал. Но никак не улетает. Не улетает отсюда. Крутится, вертится. Эти тоже мамы ее не отпускают. Начинают все хором ее подзывать. Давай. Вот. И там на дерево сейчас сядет. И попозже сюда прилетит обратно. Так, что у нас здесь? Это чижики, да? Чижик тоже. Так, что у нас здесь щегол? Здесь, ну, короче, вот они. Небольшое количество щеглов. Сейчас будем доставать всех. Ну, вся птица местная, нету птицы нормальной. Перелетной птицы нету. Смотри, чтобы она это делала, Мария.
Как его фокусировалось. Вот так делаешь, когда близко. На нее так нажимаешь. Видишь? Все поняла. Понял? Угу. Давай сейчас доставать буду. Паузу поставь. Включила. Такая вот самочка. Шесть окошек у нее. Самочка неплохая. Одну самочку я себе оставил сегодня. Пускай летит. Все. Тоже самочка. Это стопроцентная местная самка. Пускай летит. Так, давай тоже достанем. Так, здесь у нас тоже самочка. Тоже ничего необычного нету. Сейчас вытрусим их. Давай. Все, пускай летит. Не сюда, не сюда. И не сюда. Подожди, не паникуй. Не паникует. Ложусь мне обратно в сетку. Щеголок такой. Обычный щегол. Ничего такого нет у него. Он у нас залетел с той стороны. Так, с этой у нас залетел еще. 2, 3. Так, здесь тоже у нас самочка. Еще очень много самочек сегодня. Давай, тоже вытряхнем. Вот наверху. Вау, смотрите на эту какой бомбовый. Так, сейчас самочку вытряхнем. Так. Еще одна самочка. Вот Сейчас я сфокусирую камеру. Все. Все? Угу. Пускай летит. Обратно. Не туда. Все, улетело. Сейчас с этой стороны нету. Вот этот есть. Тоже самочка. Нет, это щегол. Это щегол. Тихо. Все. Сейчас. Самое главное вовремя ногу. Потом уже петельку с головы можно снять. Все. Такой вот самчишка. Пускай летит. Так. Включила. Так. Здесь тоже у нас Один улетел. самочки. Не знаю, все. Столько самочек. Все самцы, Вон там одна сидит или один. все самцы на деревьях остались. Стайку свою ждет. Где сидит? Вон она, шились. Тоже самочка. Давай, тоже выпускаем. Сейчас фокусирует. Так, вот у нас еще очередная самочка. Так, все. Во. Ну, давай, пускай. 1, 2, 3 сняла. Так, еще одну самочку. Так, а теперь нам надо будет достать ту. Должен быть самочишка. Попал самый. Тоже самочка, что ли? Нет ничего такого. Короче, вся птица не охти. Надо выезжать за город. Там на проводе еще кто-то сел. Тихо. Вот с ноги снимем сейчас. С твоей ноги снимем.
Тихо, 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 все, все, все. Тоже вот такой самчишка. Ну, относительно, ну, птица так, обычные щеглы. Обычные щеглы. Ну, пускай летят молодые щеглы, вроде бы молодые. Сейчас посмотрим. Хотя нет. Это прошлогодний. Ну, лети. Тихо, тихо, тихо. Все, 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 все.